уже более 25 лет осуществляет свою деятельность компания «Стройкамин», устанавливая каминное и печное оборудование в домах наших заказчиков. Нами накоплен огромный опыт работы с каминным оборудованием европейских и российских производителей. И этими знаниями мы готовы поделиться с вами, владельцами частных домов, архитекторами и дизайнерами, показав наглядно по этапам, как происходит монтаж дымохода, каминной топки и каминной облицовки. Мы точно знаем, как правильно и безопасно установить дровяной камин в деревянном и каменном доме, и как при этом минимизировать свой бюджет. Итак, переходим непосредственно к показу основных этапов установки трехстороннего камина, который по своей стилистике оформления и объемности самого очага особенно популярен среди наших заказчиков. Теплоизоляция стены прилегания к камину – это очень важный этап монтажа. Наиболее надежные материалы – это немецкие Силка и датский Суперизол. Прохождение межэтажного перекрытия требует особого профессионализма от строителей, соблюдения требований пожарной безопасности. Защитная стена на втором этаже часто выстраивается уже после установки дымохода по всему дому. Каминная топка устанавливается монтажниками на нужную высоту в уровень чистого пола, отметку которого задает прораб заказчика. Являясь производителями российских дымоходов «Феникс», мы рекомендуем использовать самые лучшие решения при построении дымоотводящих систем. Облегченные дымоходы «Сэндвич», которые не требуют больших капитальных вложений и трудозатрат. Шиберная заслонка, переход моно-термо, обжимающие хомуты, силовая опора с кронштейном, утепленные метровые трубы, стеновые крепления. Это стандартные элементы, которые легко можно установить в любом доме. А возможность использования тепла от камина и от дымохода становится особенно актуальна в домах, где нет магистрального газа. Проход кровельного пирога производится с использованием плит Силка и базальтовой ваты Роквелл. При этом необходимо обеспечить надежную гидроизоляцию крыши. Оголовок дымоходной трубы, кровельный элемент могут быть изготовлены в цвет кровли или в базовом исполнении из нержавеющей стали. Усиление несущих стен, изготовление и установка металлического кронштейна необходимо в том случае, если верхний каминный короб будет дополнительно облицован массивным отделочным камнем или мрамором. Но чаще всего он выполнен из теплоизоляционных плит под покраску. Строительство защитного короба из плит силиката кальция, закрывающего дымоход «Сэндвич» на верхних этажах жилого дома, это больше требование к эстетической составляющей. Монтаж каминной облицовки – это заключительный этап строительства. Иногда сначала строится черное тело для камина, а потом облицовывается отделочными материалами. В других уже готовые элементы камина, изготовленные на производстве, собираются вокруг топки, как конструктор Лего. И эту сборку можно осуществить даже на этапе финишной отделки дома. Вентиляционные решетки на верхнем каминном кожухе необходимы для выхода горячего воздуха, который образуется от нагрева корпуса каминной топки. Дровяная топка не должна перегреваться. Интенсивность горения дров в камине можно регулировать с помощью шибера, который устанавливается на каминном кожухе, или дроссельной заслонкой, регулирующей подачу воздуха в саму топку. Две вентиляционные решетки на втором этаже предназначены для циркуляции воздуха внутри короба и обеспечивают выход тепла из верхней решетки в спальные комнаты второго этажа. Пробный розжиг камина – это заключительный этап установки, когда заказчику необходимо показать работоспособность всего каминного оборудования, как правильно пользоваться топкой с открытой дверцей и в закрытом состоянии, регулировать интенсивность горения дров дроссельной заслонкой и шибером, убедиться в удобстве и эффективности использования каминной топки со стеклом, ее безопасности. Конечно же, только когда семья начинает жить в своем загородном доме, можно ощутить всю прелесть обладания красивым камином, который не только украсит интерьер гостиной, но и согреет своим теплом всех домочадцев и в каминной зоне, и в других комнатах. Специалисты компании «Стройкамин» всегда готовы помочь выбрать и установить каминное оборудование любой сложности с гарантией и под ключ. Мы работаем по всей России. Доверяйте только профессионалам.